Elle n'est pas groupée. La coordination Échauffement, ok. Remettre un coup de posture, pas trop loin sur l'arrière, bien grand. Там происходит справа погрузка, отправка на дистанцию. Здесь возвращаются с дистанции те, кто прошли. Выходят с воды. Много еще понтонов здесь хранится. Donc allez, Villefranche-sur-Saône. Salut. Ça va? Voilà, donc il va être intéressant de voir les temps réalisés d'abord par la première série, puisque le classement va se faire finalement sur les deux manches autant. Dans la première série, la IM Lyon l'a emporté en 6-18. Eh bien, c'est toujours l'embarcation de la IM Lyon. J'ai le cœur, il a pris 10 tours. Allez Maëlys, allez Sarah, Chambéry. La montagne. Et donc c'est lesquels là les... Donc c'est la ligne d'eau. Chambéry. Ça y est, elle est... Наша двоечка пришла. On a fait bateau Olivia avec les bateaux bois et les feuilles bois. Steven, c'est là. Non,
Attention. Fais gaffe, tu vas prendre l'important. Toi. Bah ouais, voilà, c'est là en fait. Tiens, voilà les bateaux en bois avec les ballons, et voilà les vieux cours. Bon bah, alors, moi je te dis que ça fait un lot. Bah, il faut baptiser, c'est les premières courses en rivière, il faut baptiser. Si, ça marche. Vous n'avez pas déjà derrière. C'est déjà ça. Donc c'est déjà pas bon. Vous êtes 12 et vous êtes 8e, donc je vais. Ça compte pas. Вот девчонки двоечку освободили, а мальчишки сейчас туда загрузятся и поедут тоже tout au fond, ouais. Chambéry Junior 2 derrière. Devant, oui. Ouais. Salut. Salut. Ça va ? Ça va. Il est là, Vlad ? Oui ? Là-bas, deuxième bateau, le blanc. Ok. Merci. Le dernier. Merci. Вот Клод говорит, что вторая лодка Вовина. Так, я, значит, по времени профукал. 9:53. Они должны были раньше стартовать. Et puis ensuite, le couloir numéro 5 et 6 chez les c'est bien les Chambériens. C'est Chambéry Junior. Ils sont derrière au niveau des embarcations G18. Si vous pensez à l'ouvre G18 et en dernière position. Voilà. Le bateau. Les deux bateaux, donc Tiens, t'as vu le bateau au fond, dirais-nous ? Allez, deuxième. Fais ça. Il y a Louis là, ça remonte. Chambéry ! Allez, Enzo ! Ah, mais non, Enzo, il est 4. Il est 4. Je vois à quelle place il est. Je sais pas trop. Qui ça ? Horace ? Je pense qu'il est au 4. Au 3, pardon.
Ah, enfin, c'est la... Et là, qui c'est? Deuxième. LC à Lyon qui va fermer la marche. T'es gay? Non, juste il est posé. Vraiment à l'extérieur. Ok, pas de souci. Ouais, c'est cool. Voilà, il faut bien se réveiller. C'est un peu deux axels de départ et une accélération. Une accélération pour commencer. Il faut vraiment travailler de créer l'appui de main. Pas arriver en catastrophe et des palettes qui ne sont pas calées, partir sur les jambes. Bossez bien ensemble, à 8, faites les choses au même moment. On replace derrière, on se donne de la place pour passer devant les genoux. Hein, on relance vraiment sur les jambes et dans l'eau, pas sur la coulisse. Ne vous jetez pas, pensez à vos positions de corps, le gainage, tout ça, c'est super important. Il dispute la course numéro 11 et 12. Tout ce que vous avez travaillé en 8 et derrière, c'est que là, c'est la même chose. 4 embarcations, un bateau senior au couloir numéro 1 avec au couloir 2, un bateau junior avec Belette, au couloir 3, un autre bateau junior avec Jack et sur le milieu, et au couloir 4, le cercle Titanic. Donc un bateau senior et 3 bateaux juniors, c'est la même importance. Le 8, le senior Dexleba, numéro 1, a pris un bel avantage sur les 3 bateaux juniors. Au départ, vous allez taper dans les couloirs. À partir du moment où ils appellent les équipages, tout le monde se met en position avant 3-4. C'est 2 minutes, c'est bizarre. Ouais, tout le monde se met en position et c'est 7 et 8 qui font les manœuvres. Personne d'autre. 7 et 8 mettent le bateau dans l'axe. Anticiper coup de vent. Ouais, si ça pousse sur tribord, bah, tu le mets un peu sur le bord. Et c'est vite. Normalement, dans le bateau, il y a pas de choses par rapport à ça, sauf s'il y a un coup de vent par rapport à la chute. Ça va partir vite, partez vite, on tient en volée, on prend la longueur. Hein, c'est sur 1500 mètres, les gars, c'est fini les 1000 mètres. Non, il est puissant. Toute la palette, on tire au bec, pas au cou. Voilà, c'est une première expérience, il n'y a pas de pression. Mais allez, un peu de vite, on voit un peu son goût. Presque l'impression que l'avantage tourne. Vraiment ça, caler ses palettes. Caler ses palettes. L'embarcation junior, rien n'est fait encore. Hein, parce que il y a la fin de la marche, de l'arbre là-bas. On est peut-être pas plus vite que du côté de l'entente d'Exmeba. Mais au fur et à mesure que la fin Thank you.
Oh, tu me l'as plus souvent, ok. Salut. Одежду там одень. Мой рюкзак рядом с твоей сумкой. Salut, ça va? Одних не засчитал, у них что-то сломалось. Мы сделали два. Снимаешь?
В общем, мы сделали два выхода, потому что в первый раз у одной из шести лодок сломалось управление, и они в нас врезались. И мы все делали сначала. В общем, получается пять лодок, мы четвертый из пяти. Это в двойках, а в четверках? В четверках. Еще будет восьмерка? Да, через 5 часов. 4 часа. 4. Сколько сейчас времени? 10:14. Через 4 часа. Окей. Ну, это тот результат, которого я ждал. Две лодки сеньоров, наши ребята, мы обогнали, по сути, всех, кого могли на бумаге обогнать. Мы всех обогнали. Этих, те, кто пришли первые три, мы даже в теории не могли с ними посостязаться. Это вот они? Вот они с нами, да. Ну, ты видишь. В общем, и вот парни. И еще одна лодка, я не знаю. Ну, то есть, мы по всем показателям просто как-то слабее. Ну, вот эти лица я видел на фотографиях с надписями «Чемпионат Франции». Спасибо, Вова. Non mais on s'en fout, on s'en fout, mais c'est juste là pour apprendre. D'après les renseignements de Arthur Laravoir et Raphaël Canda. Voilà. Ensuite, derrière, eh bien, nous avons une embarcation qui navigue le couloir numéro 1. Voilà, ils sont derrière au fond. Ouais. Attends, mais on attend tout le monde, les gars. Ouais, ouais, alors là, je t'ai pas vu. Attendez, ils sont en place, ouais, ouais. Ils sont en place, c'est pour eux. Regarde, ils affichent le cas. Déjà, Ah, leur ami. On leur a mis 10 secondes. Quoi? On met 7-12. Mais du coup, les gars, il y a deux bateaux. 20 secondes, en fait, bonne chance. Oui, on leur a mis 7 secondes. 10 secondes, Seigneur. Mais qui? Non. Oh, on a mis 8 secondes. Ну-ка, расскажи-ка. Прикол, они обогнали сеньора. Да? Да, Акселя. Вы побегать? Бон кураж. Ребята заминаться побежали. Так, вот заезд наш четверочный. Вот это экипаж четверка, это экипаж четверка. Вместе они в восьмерке загребают. Тут Вова, тут Арас. И что забавно, четверка Араса обошла сеньоров. То есть это ребята, которые постарше. Молодцы. Эти первое, второе, третье, четвертое. И тут что-то там пятое. И это вышло из Лиона. Ну что, прикольно. Молодцы. T'as bien raison, casse-toi, Axel. J'ai l'impression que dans cette épreuve du jeu de couple jeunes gens, 16 ans, là, les deux rameurs du CA Lyon, à savoir Achille Sidos et Balthazar Médicioguste, peuvent dormir tranquillement sur leur 5-14-20, alors que nous voyons arriver déjà maintenant la quatrième
série avec Villefranche au couloir numéro 1, Delévérinien au couloir 2 et bien... Привет, друзья! Сегодня проходит какой-то чемпионат, какой-то турнир. Я уточнил у Фреда, он сказал, что это турнир по региону Авероне-Рон-Альпс. Лион – второй по крупности город во Франции после Парижа. И вот участвуют команды из Лиона, Шамбери, Аннеси, наверное. Только что прошел заезд, в котором участвовали наши, ребята, которые для меня основные, да, это юниоры. В двух четверках они заехали, результаты вы видели. И кто там мог, в двоечках заехали. Ближайшее теперь, что меня интересует, это через часа 4 будет заезд восьмерок, наш юниорский экипаж. Ну и буду подснимать остальных ребят из клуба и девчат. Вот. Взял я с собой еды, сделал сэндвичи, сосисок нажарил с утра, соус приготовил, багеты, бананы, печеньки. Буду дитя подкармливать. Ну и тусовать и снимать для вас атмосферку. Бон кураж. De Villefranche sur Saône, donc c'est porté au commandement, au couloir. Donc là, ça va quand même assez bien. C'est bien Villefranche qui est au commandement et qui parle de Jacou. Четверочку свою ребята разбирают. Ну вот какая-то из тех больших белых, их восьмерка, я думаю. Вова мне сказал, что ему Гораций сказал, что на чемпионате Франции по масштабности раза в три масштабнее. Ну вот количество лодок, там, место занятого, людей. Я думаю, что моя камера и мои операторские способности не передают всей атмосферы. Так-то бы неплохо коптером тут подснять с нескольких камер, чтобы один занимался деталями, другой портретами, третий, в принципе, ситуации какие-то. Тогда можно было бы что-то передать. А так я бегаю, как курочка, туда-сюда, что успеваю. Вот. Но в целом, я думаю, вам понятно. Региональное мероприятие, которое, наверное, дает какие-то последствия в карьере грибцам, то есть победившие на этом, наверное, куда-то там дальше что-то. Вот. Но это Вова потом мне расскажет. Не знаю, говорил он раньше или нет, то есть самые надежды они, конечно, на восьмерку возлагают. То есть у них, получается, было две четверки, разбитая пополам восьмерка, и они, по сути, там между собой конкурировали, но это было не главное. То есть главное, какой результат они покажут в восьмерке. Посмотрим. Ботинки тут специальные. А? Я помню, в детстве у меня не было нормальных лыж. Я охотничьи дедушкины старые такие, широкие, взял.
к ним раздобыл где-то крепления, которые вот такие зажимные. Потому что на них были такие, как у нас на физкультуре, на лямках. Раздобыл эти крепления, ботинок специальных не было. Поэтому я свои обычные ботинки взял, в них дырки просверлил, подошвы под эти, там такие шипы, под шипы, и застегивал прямо вот поверх кожи, вот здесь вот эти ботинки. Ну, соответственно, ноги из этих ботинок выскакивали, ботинки рвались, лыжи эти широкие, охотничьи. Я на них маленько с трамплина с небольшого полуметрового прыгал. И падал как куча. Так, вот восьмерочка. Non, on n'a pas touché la barre. On a touché que la coque et la boule. Le numéro. En fait, si ça ne va pas vous voir, vous avez... Кто-то чилит, кто-то разминается, кто-то уже заехал, кто-то только выходит на воду. Кто-то совсем закончил, а у кого-то еще гонки. Кто-то на воде. Кто-то лодки вот уже уносит. Наши ребята готовят восьмерку. Четверку отнесли на прицеп. Там где-то у них прицеп. Привязали, прицепили. Положение этой штуки настраивается там с помощью отвесов, всяких уровней. Главное правило. Ты меня снимаешь? Да. Когда кто-то крутит ваше место, собирает его, и это не вы, возьмите ключ. Проверьте, все ли в порядке. Потому что вот сейчас у меня были недокручены, например, две гайки. Просто вот. На какой лодке? На вот этой, на восьмерке. Я не знаю, кто мое место собирал. Не я. Но были недокручены гайки. Я их сейчас докручу. А которое твое место? Четвертое. Покажи пальцем. Раз, два, три, четыре. На ту сторону, налево, да? Да. Угу. Поэтому всегда надо убедиться, что все сделано по кайфу. Потому что вопросы потом будут, кому чье место, и тому, кто его закончил. О, это, наверное, местного клуба эти боксы. Да, но у них база прикольная. Самая большая база, Гораций говорит, в регионе. Mm-hmm. Ну, вот все-таки чемпионат мира проходил в 15-м году. Вот так вот. Озеро очень подходит для гребли. Тут все время спокойная вода, очень близко гора и ветра мало. И гора получается таким
Г-образная, то есть озеро закрыто с двух сторон близко горой. И с этой стороны не то чтобы гора, но такая тоже возвышенность. То есть озеро спокойное, вода спокойная. У них даже есть такая это шутка, что гребля здесь это вот спокойно, а гребля на нашем озере Бурже это пираты Карибского моря. Всегда переход. Ну, банально все. В общем, меня попросили рассказать про возрастные категории. Есть категории такие: минимы, кадеты, юниоры, сеньоры и мастера. Минимы – это все, что до 12, по-моему. Кадеты – это до 14. Юниоры – это 14-18. Сеньоры – 18. Хватит ходить туда-сюда. Юниоры – это 18-25 или 30. И мастера все, что больше. А, есть еще ветераны, но это там уже это 60, там сколько. Бывает, вижу в клубе, дедушка еле идет, а потом вижу, он херачит в лодке. О, Фред пришел. Сейчас я возьму у Фреда интервью. Do you want interview? You can explain about this place. Because never no one. Salut. First, you want. So I speak in English? You, what you want? Okay. Speak English, first, French? This house, this little house, actually before being a base for Owen, it was the house of the famous writer, French writer. His name was Frédéric Dard. I don't know, he was pretty famous in France. He was writing police books. And so that was his house. And then, early 80s, this base become a rowing base. I mean, this place become a rowing base. And in the 80s, actually, here it was a rowing camp for the French national team. When the French team was trained for, you know, Olympic Games in 1984, they were training here on that lake. Okay. In 1982, 1983, 1984. I was very small. I know, you know, my father was a coach, so I was here. And then later on here, there was the first competition in 1987. What was that? It was under 23 championship, world championship. At that time, it was not that name. But, and then in 1990, so they organized here the world junior championship. Okay. And in 1997, the senior world championship. Okay. So it has always been a place where rowing was famous nationally, locally, but also internationally. So here I did my first race when I was a little kid in 1987, from here to here. So I know that place very, very much for sure. And it's a beautiful, I mean, you know, this beautiful lake. Yeah. We have swim, you did some kayak here. And here, this rowing base, it's also the location of the club of Aigbelette. And it's the base of the, let's say, departmental, I mean, Savoie. Savoie rowing camp base. That's it. Merci beaucoup. Not bad. Not bad. Super. Соберешь потом все в сумку, сюда в пакет, ладно? Да.
Я жру печенье здесь за кадром. Старшие ребята помогают маленьким лодку выносить. Сейчас я тоже вот так змейкой пойду. Хотя не, я же не толстый, помещаюсь. Вот эта двойка справа, это тоже нашего клуба. А, и вот на той стороне двойка тоже. Лиан их отправляет. Thank you.
Вот эти тоже две крайние лодки наши. Objectif, c'est la première course en ligue de la saison. C'est une course où même s'il n'y a pas grand monde du tout, d'accord. C'est que c'est des bateaux un peu débutants sur les autres. Nous, le bateau était relativement en place. Trouvez-le, d'accord. Si je sais que vous voulez faire du 8, moi j'ai envie qu'on fasse du 8. Il faut que vous ayez le début, d'accord. On a quand même une grosse base qui a mis 10 ans ensemble l'année dernière, d'accord. Et dernière, on faisait des super parcours sur les championnats, vous avez très bien fini. Milo,
T'as aussi fait des faux parcours avec les 4, d'accord. Vous êtes tous capables de bien faire les choses. Je veux qu'on les fasse très bien dès le début. D'accord. Dès le début de la saison, dès le début en sortant du concours. D'accord. On va embarquer en dénageant. Thomas, yes. Tu les fais embarquer en dénageant. Vous êtes plus là. On n'est plus en Benjamin. On n'est plus en première ligne minime. Ça fait pas un mois que vous êtes en minime. D'accord. Maintenant, si vous avez des attentes, si vous avez des ambitions, il faut mettre votre comportement en place. D'accord. Donc là, on va embarquer en dénageant. On dénage un petit peu pour avoir la place. On fait demi-tour. On fait demi-tour dynamique. Et on part directement en longueur à 8. D'accord. Je vais quand en partant, ça décale directement à 8. Donc on voit pourquoi vous êtes là. Vous n'êtes pas là pour vous balader, vous n'êtes pas là pour faire deuxième, vous n'êtes pas là pour faire troisième, vous êtes pour gagner. D'accord. Donc on s'y met à 8 dès les premiers coups, dès qu'on porte le bateau, dès qu'on s'installe dans le bateau. D'accord. Je vais avoir 8 derrière, qui font les choses ensemble et qui font les choses surtout bien ensemble. Comme on a pu faire sur la dernière sortie, la première sortie qu'on a fait ici, vous avez fait une très bonne sortie. On a fait les crocs qu'on n'a jamais fait. D'accord. Bon. On reste là-dessus, on se bat là-dessus, et après ça va plus. D'accord. Pense bien toujours techniquement. Je tire, je passe mon bras tronc, je ramène le cale-pied vers moi, et une fois que je suis dans l'eau, je passe le plus vite possible. D'accord. Là, c'est pas un entraînement, il n'y a pas 12 km à faire. Donc, chaque mètre que vous faites, il faut que ce soit une intensité max. D'accord. Sur l'échauffement, peut-être un peu plus utile, d'accord. Mais dans les intentions, palette, ça décale. Palette, ça décale. Et après, une fois qu'on est en course, une fois que Johan vous dit sur les échauffements de faire des séries, tout comme ça, et directement que ça se mette en place et que ça coule de source. Ok. On a quand même bien plutôt trop proche finalement. Et on fait pas mal de vie depuis des années. Donc maintenant, vous avez tiré la rame de votre col, vous faites des choses avec vous. Et tout à l'heure, j'ai dit en blanc, mais si on se rapprochait par votre col, vous allez vous descendre dans le bras. D'accord. Si c'est le bateau qui va, si c'est la coque qui va le plus vite, on va prendre la meilleure coque. Ok. C'est tout bon? Вова, Вова. Вовки ключи выложили на траву. Пройди, собери их там потом, ладно? То сейчас они могут затеряться. Посмотри еще, может, где еще положили. Je sais pas du coup, ça va où?
Alors, en attendant, je vais vous présenter la troisième et dernière série de ce nœud de couple jeune fille 14 ans. Nous retrouvons bon le couloir numéro 1 avec Roman Dosinel et Romy Bouvier. Le couloir 2 est occupé par l'aviron. Thank you.
Thank you.
Ты крикнешь что-нибудь тоже? Закончился обеденный перерыв. Поели, подремали. Кто во что горазд. Кто-то вот там еще тусует, чилит. Кто-то уже разминается. Кто-то уже лодки носит. Кто-то уже даже вышел на воду. Наша восьмерка, которая для меня самая интересная. Лодка вот после желтой стоит. Ребята побежали разогреваться, разминаться. Наши тренеры пока обсуждают какие-то дела, я в этом ничего не понимаю, потому что они обсуждают на французском языке. Что еще? Девчонки еще будут, взрослые, тренеры среди них, четверка, тоже поснимем их отправку. Ну, еще какие-то экипажи, все какие будут, попробую подснимать. Вот Фред предложил забрать меня после того, как ребята стартанут на тот берег. Но я не вижу в этом необходимости, мой телефон все равно не снимет лучше, чем Фред. Заезд четверок он снял с утра, прислал мне видос. Я его попросил, говорю, сними также и восьмерки. А я здесь побуду до конца и подсниму тут все, что происходит. Вот такой вот план. Ну вот началось. Ребята отвязывают свои лодки. И ребята, и девчата. Вот четверочка пошла. Вот наши восьмерочку отвязывают.
не мешая ребятам, подсмотрим за их тимбилдингом. Они перед заездом готовятся, настраиваются. У них прям серьезный настрой на эту гонку. В таком составе, на таком уровне они впервые выступают. И каждый из них, я думаю, возлагает серьезные надежды на эту гонку. А мы, как родители, тоже. Я за это время уже как-то ребят узнал. Они все большие молодцы. Пожелаем им удачи. Вот Фред с обеденного перерыва и Вероник вернулись. Салют! Там прям такой серьезный настрой. Знаете, как вот частенько в кино бывает про какую-то команду пацанов, ну, в какой-то коллектив ребят. У них у каждого свой темперамент, свой характер, и они вот все взаимодействуют между собой. И тем не менее, это команда. Это здорово. А мне, как режиссеру, это еще и интересно. Кстати, сейчас видели тизер, не тизер, даже трейлер от Джорджа Клуни, фильм про греблю, исторический байопик, вероятно. Посмотрим. Я по трейлеру уже вижу, что это сильная картина, но для своего опыта тоже вот пытаюсь понимать, все пойдет на пользу. У меня есть уже сценарий про ребят и про греблю. Ну, не пищать называется. Может быть, он станет основой для новой какой-то работы. Посмотрим. Ну, давайте, парни. Вы молодцы. Вот девчонки наши в четверке. Удачи, девчонки.
Вот эта девочка рулевой в нашей команде восьмерки. А судья смотрит лодку, фиксирует на старт, записывает там данные какие-то, я не знаю, как это происходит. И допускает лодку к участию. I stay here. Don't want to watch the race? It's beautiful to see. The same, I think. You will see them here, yeah. And interesting for me when they came. Yeah, yeah, but okay. You can film it? Yeah, yeah, I will. Merci beaucoup. But I mean, for you, it's you see the finish, you know, it's cool to see the finish. If there is some fight. I will see a new video, okay? Let's see. Вот тоже моменты, да? Соревновательные. То есть много раз в течение дня у тебя может быть подъем эмоциональный, и ты можешь устать, выдохнуться физически, эмоционально. Вот сейчас они стоят, держат свою лодку. И важно привыкнуть, понимать это все, привыкнуть и воспринимать все это как часть подготовки. То есть в каждом виде спорта свои особенности, свои вот эти моменты ожидания. Пятая лодка будет наша. Вот шестая. Так вот. Это очень интересно. У Вовы дедушка спортом занимался серьезно и был тренером. И я думаю, какие-то моменты ему мог поведать. Во всяком случае, я это слушал всегда с интересом. Кстати, у рулевого какие-то есть требования по весу, он не должен быть легче скольки-то килограмм. И типа, если он супер легкий, ему грузик докладывают. Но я думаю, что наша девчонка в пределах нормы. Кстати, вот четверочка отходили. И, по-моему, вот они еще стоят. А, нет, это с красными веслами кто-то. У наших должны быть сине-белые. Они уже, наверное, где-то на старте, а может даже уже и загребают. Я что-то упустил, они как раз перед нашими должны, перед восьмеркой.
загрести. Так, вот это еще четверка, это, наверное, с девчонками будут соревноваться. Так, вот слева восьмерка под номером 2. Там какие-то серьезные мужчины. Ну, прям мужчины. Ребята пошли за веслами. Наш тренер Жоан. Один из. Вот наши весла командные, бело-синие. Мне очень нравятся решения цветовые у клуба. Они простые, приятные. У разных клубов разные цветовые комбинации. Мне вот эти очень нравятся. Белый такой символ чистоты. А голубой символ свободы, мне кажется, и воды. Ну, это я так читаю это. Пес охотится на рыбу, видимо. Рыбалит. Он тут целый день. А у ребят баночек нет. Баночки — это такие подставки под жопку на роликах, на которых они ездят туда-сюда. И за всеми делами проморгали, что у них баночек в лодке нет. Вот, это нормально. Так, еще лодка номер 4 выходит, восьмерка, но тоже не взрослые. Ну вот вторая представляет опасность, мне кажется. И, наверное, вот та, которая уже на воде, первая. Там тоже вроде какие-то покрупнее дядьки. Так, я сейчас без стедикама снимаю, потому что он подсел. За стедикам спасибо Андрею и Танюше. Ну, батарейка села, я целый день не успел ничего второй раз зарядить. Даже за обед. Вот еще восьмерочка. Тоже кабаны. Эти ребята постарше наших, опять же. Это номер какой, не понимаю, 7. А вот двойки там сейчас на этом, на дистанции. Напомню, дистанция километр, по-моему. Вот одиночки возвращаются. Не вижу, там есть кто-то наш. Вот как будто бы. Так, судя по веслам, нету. Так, вот ребятки разворачиваются. Я уснул, извините. На в сторону отвлекся, и рука эта опустилась. Так, вот они там по команде работают. Ох, будет интересно. Опять я уснул, извините. Непростительно для оператора.
Я, кстати, когда «Полководца» сериал мы снимали, я частенько работал оператором там, так вот за этим прям следил. То есть оператор не должен смотреть, ну, стараться, не должен смотреть мимо камеры. Конечно, надо следить за обстановкой вокруг, но поэтому вот хорошо, когда есть какие-нибудь помощники оператора, которые там следят, чтобы он сам ни обо что не споткнулся, чтобы его никто не толкнул. А он, конечно, еще может какие-то интересные моменты вокруг увидеть. Ну, то есть работа оператора в этом заключается, чтобы и вокруг все видеть. И самое главное это кадр. Композиция, экспозиция и так далее. Вот. Поскольку у нас блок несерьезный, на коленке, я частенько лажаю, хотя что-то и понимаю. О, интересное дело. Чувак на сабборде поперек борозды херачит. Мне кажется, какие-то судьи, блин, опять, какие-то судьи на катерах должны за этим следить. Но он так никому не мешает. Молодец, вдоль трассы. Так, я его опять прохлопал. Вот он. It's okay. It's okay. Так, а там двойки на дистанции. Наша четверка, ой, наша восьмерка вышла на трассу на эту. Сейчас они пойдут направо туда к старту. Ну, я подожду. Красивые здесь виды. Кстати, на английском Фред объяснял, что это база сборной Франции по гребле. Здесь много тренировал его отец, потому что отец тренировал сборную Франции по гребле. Здесь много провел времени, потому что он тоже был гребцом в молодости. Ну и здесь частенько проходят федерального, ну как это называется, уровня страны, соревнования и даже чемпионаты мира были. А пес просит, чтобы ему что-то кидали в воду. Так, ну что, друзья, вот какие-то восьмерки гребут. Вижу. Насколько это наши, непонятно. Сейчас буду выглядываться. Раз, два, три, четыре. Ну, шесть вроде я вижу. А, подождите, это четверки еще. Это четверки. Фу, раньше времени запаниковал. Это четверки. У нас в четверках девочки. Но я отсюда, наверное, не увижу, которые они. И они вот прямо перед пацанами должны быть. Ну, сниму на всякий случай, они-то знают, где они идут. И смогут посмотреть, как это было на дистанции. Так, вот вижу, что лодочка одна. Одна из ближайших к нам вырывается. Вперед. Вот здесь можно увидеть, что вот эта вот ближняя, она обогнала от других и приближается к лидеру. Темпы такие хорошие, видно, что
если так продолжится, то она первой придет. А, там сзади еще четверки. Voilà, c'est fait pour Lyon-Calvire qui l'emporte. La deuxième place sera pour l'équipage junior de Lyon-Calvire. Équipage Carmier, Pizarre, Barago et Tisserand. Et derrière. Allez Chambéry, allez! Allez Chambéry! Allez Chambéry! On fait moi les maillots là maintenant. Oh, je m'assois, moi. Вот еще четверки, по-моему. Кстати, для тех, кто не знал, мы на этом озере несколько раз тусовали. Один раз делали заплыв вот оттуда. Фред, Вова и племянник Фреда плыли туда. Потом так, вот потом обратно. Есть видео про это, а я на каяках их сопровождал. Так, вот четверки тоже, три штуки. Так, ну вот в этой группе есть очевидный лидер, и два вместе идут потом. Так, ну что, ждем? Ждем восьмерочки. Этот поросенок надыбал палочку и просит теперь, чтобы ему палочку бросали. А когда выпрыгивает, отряхивается. Я вижу, уже восьмерки стартанули. Ох, там заруба, а. Там такая заруба серьезная. Там аж вода кипит. Посмотрите. Фига там скорости. Thank you.
Ok, je vais. Hey, attends, vous avez quoi comme pompe? Dis, parce que tu les as pas lavés? А у меня-то сердце забилось, а? Вовка там, ух, знаю, как он там рычит сейчас. Если гребет в этом заезде. Но, по-моему, они сейчас должны. Вообще плотненько идут. Там кто-то один отстал, а остальные все просто вместе. Je voyais dans le tas, moi. J'avais pas vu qu'il y avait un là-bas. Я думаю, что это главная заруба вечера. Так, ну вот желтая лодка какая-то первая идет. Потом две плотничком. Давайте, ребята. Так, вот одна из двух, либо это параллакс, так это, по-моему, называется, в перспективе искажения, либо одна из двух. Ребятки, давайте. Давайте сейчас. Si, ouais, les bateaux qui sont deux ensemble, c'est ça. Les bateaux derrière, là, où quand tu les vois, ils sont deux ensemble. C'est bien, c'est bien. Bien. Так, тут еще четверка, по-моему, выходит наша. Ну что, дальше там я на Фреда, надеюсь. И подсниму, как наши на четверке выходят. Так, вот еще наша четверка. Там вот восьмерки херачат. Вот рулевой как в четверке. Почти лежа. Одна голова только торчит.
Я наврал вам. Они едут-то не тысячу, а две. То есть напротив, напротив нас примерно это половина километр. А потом еще туда до двух. О, вот так вот. 2000 метров дистанции. Вот я тут на понтонах. Они вот так выезжают. Туда на старт и погнали. Ладно. Буду ждать возвращения. Так, еще наша восьмерочка девчачья. А, вот, кстати, четверка наша одна пришла. А, вот в синей футболочке вторая Майлис, она в двойке какое-то призовое место с Сарой заняли. Еще одна наша лодка, по-моему. Да. Что это? Это четверка. По-моему, нет? Или восьмерка тоже? Я что-то отсюда не вижу. А, да, по два весла четверка. А тут восьмерка. Вот эти девочки кадеты называются. А пацаны, наверное, тоже в четверке кадеты. А, и там тоже, по-моему, наша. А, нет, они наши. Там с голубым оттенком весла. Moi j'ai pas ramé. Later. Okay? Yes. No, no, no. What? I think you're an 8. Yes, perfect. Вот это эстафета. Мария только финишировала в четверке и сразу же рулевой в восьмерку к девчонкам. Это называется сеанс одновременной игры.
Бон кураж. А тут как раз и восьмерочки возвращаются. Вот та, что справа, та наша. Сейчас я ребят подсниму. Ну вот, по-моему, это первое. Он прям настойчиво требует, чтобы ему палку кидали. Человеку плохо там. Лизер. Your shoes, guys. Thank you.
Я еще пока ничего не знаю. Les gars, je vous ai toujours dit, c'est pas le maintenant que vous allez être. C'est des petits gars, quoi. C'est pas deux. Ils sont pas deux. Attends. Débordé. Ça prend, et où? Un peu, hein, mais ça va. Ouais, bah, les gars, on est qu'à 16 secondes d'une finale à senior. Ouais, non, mais c'est tout bête, ça va se chercher, ça va. Moi j'y crois en suite. C'est assez homogène en vrai la série. J'y crois, mec, vraiment, genre là c'était. Technique. En fait, faut qu'on devienne des putains de brutes en fait. Non, faut qu'on devienne des putains de techniques pour ensuite mettre la boîte. Tu sais que par rapport à plein de bateaux, on est déjà assez bien technique. Bah, vraiment pas assez, mais. Moi, je dis, on part pas de zéro là. Non, on part pas de zéro. Bon, allez. C'est pas une idée comme ça en l'air, là, des rameuses des godettes ont dû faire ce qu'il fallait pour venir l'emporter au dernier moment. Donc avec Belette devant Belé, le cercle de l'aviron de Lyon, Aix-les-Bains et Chambéry. Ah, on voit qu'elles connaissent bel parcours quand même aussi. Hein. Donc, belle victoire d'Aigbelette dans ce 8 junior B saison. Il emporte devant Belé-Guéridien et le cercle de l'aviron de Lyon. Excellent est quand même en retrait à la 4e place et Chambéry à la 5e. Des courses comme on les aime, là. 3 bateaux sur la même ligne et en 8, c'est toujours ce qu'on aime bien commenter et bien voir également. Et je pense que les rameux se sont fait plaisir, qu'elles soient première, deuxième ou troisième, mais une lutte comme ça, ça laisse des traces et ça laisse des souvenirs. Allez, on va passer maintenant aux 4 de coupe jeunes gens avec 3 séries. Пришли шестые из седьмых, восьмерки, отставание от первого места 16 секунд, время 6.27, или нет? Ну я смотрел, там вы плотничком как-то все шли, да? 6.27.89 наше время. Ага. Отставание от первого места 16 секунд, от пятого места 3 секунды. Ага. 3.5. Ну вот я правильно понимаю, что вы все в кучкой шли, а вот этот где-то подольше, нет? Да. Вот. В общем, надо тренироваться. Будете? Да. Thank you.
Не пояснил я вам, что, ну, вдруг кто не понимает, лодки же не сами здесь с собой оказываются, то есть ребята сначала перед соревнованиями, кто иногородний, кто не с этой базы, там вот наши тоже, они сначала эти лодки все разбирают у себя на базе, загружают в прицепы, сюда их привозят, здесь их собирают перед соревнованиями, а теперь вот после соревнований опять разбирают, опять грузят в лодки, потом опять повезут в клубы и когда-то будут их там разбирать и собирать обратно. Вот. То есть это все тоже часть спортивной жизни, тимбилдинг, книги. Но в то же время вот кто-то уже устал. О, кстати, интересная картинка, сейчас пойду сфоткаю. Да, лица примерно такие у грибцов. J'hésite à m'inscrire à Mâcon. Ouais, après c'est beaucoup plus simple pour faire la Coupe de France. Moi, je suis pas en photo. Et du coup, le 8, les petits 8 minimes, là, ils font quoi là ? Lyon CA1, Lyon CA2. Mes yeux AV2, mes 10. Lyon CA2, Lyon CA1. Вот так вот прошел день. Не знаю, насколько у вас ясное понимание происходящего сложилось. Все занимались своими делами, я валял дурака, пытался все зафиксировать, что происходило, вдруг это кому-то будет полезно и интересно. Я по себе знаю, что бэкстейдж происходящего спустя какое-то время очень интересен. То есть ты, может быть, не придаешь этому значения во время процесса, там день рождения, или там какой-нибудь праздник, или просто вместе где-то. То есть во время процесса ты погружен самой атмосферой, пропитан, и в нее погружен. А вот когда проходит время, то тот, кто в руку взял камеру и что-то там наснимал, даже вот так вот криво, косо там, вот так вот, да, все равно это имеет какую-то ценность, потому что ты вновь хочешь эту атмосферу ощутить, и к этому как-то прикоснуться, вспомнить, почувствовать. И надеюсь, спустя время кому-то вот из этих ребят будет приятно посмотреть на себя, как это было в 2023 году в октябре. Число я не помню, какое сегодня. Воскресенье, 15-е, что ли? По-моему, да. Вот. Merci à tous. Salut.